Так, Каштаянца 10. Закончили объект. Здесь, значит, у нас сегодня 7-й день. Получается утепление, полтинник, у нас боковые стены, парапет, пол, потолок. Все утеплено, обшито стеновым паркетом липой. Заменены подоконники. И здесь, и порог. Пол ламинат, теплый пол подключен, терморегулятор, 2 розетки, выключатель, 3 светильника точечных. Створки заменены, уплотнительные резинки. Рама старая осталась, заказчик не захотел менять ее. Вот, все резинки поменены на новые. Вот, как-то так вот это все выглядит.